Никогда не корми свою собаку этими опасными продуктами. Первое – это лук. Как раз-таки он и приводит к почечной недостаточности. Авокадо. Очень легко может вызвать рвоту. Грибы. Вызывают расстройство пищеварения. Маракуйя. Будет раздражать желудок. Вишня. Может вызвать шоковое состояние. А вот тебе пару продуктов для долгой жизни твоей собаки. Первое – это йогурт. Он обеспечен пребиотиками, а значит пищеварение собачки будет под контролем. Второе – это яблоки. Они способствуют здоровью кишечника. Третье – это масло дикого лосося. Оно укрепляет иммунитет и улучшает состояние шерсти. Шпинат замедляет процессы старения.